Всем привет! На Wildberries я заказала ручной пылесос для дома. Он является суббрендом Xiaomi. Компактный помощник ежедневной сухой уборки по дому. Высокая мощность, малые размеры и комфортная длина шнура позволяет справиться с пылью в 2 счета. Пылесос проводной превосходит своей мощностью и беспроводные. Вставная ручка позволит настроить высоту пылесоса под любого пользователя и задачи. Этот пылесос отличается малым весом, поэтому с пылесосом справится даже ребенок. Вместительный пылесборник объемом 1,2 литра легко отсоединяется от фильтрующего блока и можно промыть под проточной водой. В общем, я не пожалела о своей находке, артикул оставлю в описании.